Всем привет, дорогие друзья, с вами Марс. Сегодня мы посмотрим Remember Me. Эта игрушка очень интересная, но про нее я сейчас ничего не буду рассказывать, просто будете ее оценивать по первым получасам игры. Может будет немножко больше. Так, наслаждайтесь сюжетом, не обязательно быть лучшим бойцом. Идеальное испытание для... Но я не знаю, сложность это интересно. Но все-таки мы же хотим с вами насладиться сюжетом. А давайте сделаем так. Если я буду проходить эту игру, то я буду проходить ее на среднем уровне сложности. А пока, первый взгляд, давайте-ка сделаем именно на легком. Игрушка меня в свое время заинтересовала. I was the only refugee to reach the shore. I held my husband's hand until the very last second. Чё ж ты так орёшь? I can still feel the nails of his fingers digging into mine, you know? The first night he said to me, "Let's share our memories." I remember I was sort of afraid, but then he smiled and we hit the switch together, and then I felt everything. Oh, for the first time, I was living all of his love for me. It felt so warm and so strong that it almost hurt. For the last 3 years, every day has been our first day. The weather was so hot that day. The streets stank of this awful smell of burning plastic. I walked with the other children across town until we were outside of Paris. No one fired. The war was over. I don't know if I'll ever find the courage to give these memories to my son, but I'm relieved to know that they are all safe and secure. Thanks to my sensen, I choose to remember every defining moment of my life, the good ones and the bad. Thanks to my sensen, my husband lives on, here and here. Remember to life is remember. 2084 год. Memorize. Похоже на социальную рекламу. Эпизод 0. Воскрешение, перезагрузка. Важная информация о противниках, но это подсказки. Это неинтересно. Дневник. Да такое, всякое не очень интересное. Все будем постигать по мере игры. Память стерта. Вон она что. Good day. Can you hear me? Yes. What is your name? Nelin. What year? Nelin. What did you say? Nelin. Damn. Now that's a first. Not to worry. We'll scrape away those last memories. What year is it? I don't know. It's 2084. Do you know where you are? No. Not so resistant after all. Thank you for your cooperation. Что за хрень? Dr. Quaid. Yes. This subject is displaying some resistance. Complete the substitution protocols, then send her to me. I'll erase the last barriers myself. Yes, Doctor.
Что за эксперименты проводили над нашей главной героиней? Пока непонятно. Но я думаю, мы все это узнаем. Тихо, тихо, спокойно. Good day. Raise your head, please. Thank you. Now stand up. Capcom. Please follow the orange line to your next assignment. Я сбавлю настройки звука, потому что все крайне шумно. Давайте до 60%, я думаю. Так будет лучше. Нет, еще. Потому что вряд ли меня будет слышно. Что за ерунда? Move forward, please. Nilan. Very good. Nilan, can you hear me? Yes. They're about to wipe your brain, Nilan. Don't let them do it. I need to create a diversion. Be ready to move when I say. Who are you? I'm the voice you have to listen to if you want to live. Идиот. Что мне надо сделать? Leave me alone. Move forward. Remain still. Be standing by. Network anomaly. Temporary quarantine established. Thank you for your patience. Please stay alone. That got their attention. Nilan, the large metal shutter is going to raise on your left. If you understood me, move your head. I'm linked to your sensei. I'll feel it. The door. Go under it. Now. Я... Блядь, я стараюсь. Вау. А это что такое? Можно узнать? Какие-то машины-убийцы прям. Я думаю, не стоит задерживаться.
Блять, это плохо. Правда ж плохо? Да. Твою мать. Ого. Иди в жопу. The passage on your right. Take it. Ну, давай. Офигеть. Что это было вообще? Похоже на какого-то охранного робота. You've got to keep going. Твою мать, 70 лет прошло. А тут уже такая хуйня есть. Но похоже, мы по чуть-чуть приходим в себя. Whoa. Where am I? Что это за место? You're almost there. Slide into a casket. Quickly. Гроб? Окей. Please let this be a nightmare. Офигеть. Игра начинается с похорон. Хм, интересно. Блин, я смотрел ту игрушку. Да не так, чтобы смотрел, просто слышал про нее. Еще с момента выхода, а вышла она, ну, уже, наверное, больше года. Может, уже даже два. Как? Поэтому... Сюжет сложно вспоминать, но тем лучше. Можно сказать, слепое прохождение. Nilan, are you okay? No, I need to get out of here. Get me out of here now! Calm down. My name is Edge. You have to trust me, sis. I just did, bro, and now I am trapped in a coffin! I must prepare you for what is waiting outside. The enemy is Memorize, a corporation that has digitized and commoditized memories. They call it Sensen technology, and the world is addicted to it. You follow? Yes. You were a memory hunter, Nilan, the best. Other hunters merely pillage memories, but you can remix them. And above all, you are an errorist, just like me. Errorist. Why did they do this to me? Interesting. You were a revolutionary fighter, and my best agent. We all fought to assure that no firm might build a monopoly on all human memories. But I failed. We were rounded up and imprisoned. Oh, this is all very interesting, but I really have to get out of this coffin now! The currents are going to take you to Slum 404. Once you've landed, I'll tell you my plan. Идёт. Итак, игра под названием Remember Me. Эпизод первый. Что-то там бедная жизнь. Забавно. Так, трущобы. 404, Новопариж. Воскресенье, 17 сентября 2084 года. 7:18 утра. Ух ты. А это что, гули? Listen. Johnny is crying. Johnny? Оу. Вы довольно-таки странные. Брат! Hello?
Стрёмно. Mine first thief. Look. А? A new us. Fame's lost now. A new us. Tears and grins. Lost. Look. A new us. Pain is shared now. Dark fear is lost now. Что за херня? Tears and grins. Мясо? Sister? Meat. How about friend? Ох. Что это за звуки? I'm not part of your tribe. Is that it? I don't want to fight you. You're gonna have to, Nilan. These guys will kill you. Я не хочу. Хорошо. Вверх, вниз, влево, вправо. Ну, допустим. Я не знаю, что я делаю, честно говоря. Что я только что сделал? Ну, это так. И забил просто их, наверное, хлам. Leapers. Miserable cast-offs left to rot in the depths of Neo-Paris. Гниющие наживо. Monstrous, more like. They are the abandoned children of our Sen-Sen age. Simply humans, like you or I. But cast as shadows of our shame. Something we are meant to fear. Another justification for the errorist cause. Yes, no. Who's there? Мутанты, порожденные технологией. Okay, you need to get out of here. Go find Headache Tommy. I told him you were back in the game. Who? He runs a bar at the top of slum 404. Start by climbing out of this dump, and I'll give you directions as and when. Да, без проблем. Хорошо. Паркурчик. А как туда мне попасть? Что? Что? Что это? А как я туда выбрался? Ну, такой вопрос. Так, ну паркур в принципе не мудрёный, просто меня что-то удивляло, как это она выбирается туда прям наверх. Who is this Tommy guy? Ну, вроде нормально. Tommy was your closest friend, a former memory hunter who's still faithful to our cause. His bar is in a cargo hull over the canal locks in slum 404, the leaking brain. You can't miss it.
Почему я взялся, точнее, почему я вспомнил и взялся за эту игру? А, потому что, блин, да тут все прикольно. Потому что поступило желание, так сказать, моих подписчиков. Вау. Прям целый город. Круто. Трущобы, конечно. Пройти игру жанра экшен. А из экшена мне почему-то вспомнилась именно эта игрушка. Я уже давно хотел ее пройти, просто что-то как-то. А приседать я никак не умею. Ну да ладно. Воу. Ладно, туда мы прыгать не будем. Террористы оставляют для вас тайник. Внимательно изучите схему и найдите указанное место. Поблизости. Так, я вижу какую-то желтую коробочку. Это не здесь ли случайно? Where are all the people? Вот он. Это коллектаблс какой-то или... Это действительно какая-то полезная хрень. Да. Надеюсь, она полезна. А. Вот так это работает, да? Хорошо. Здорово, няши. Как дела? Блядь. Напрыгнул на меня, да, мразь, тварь? Так, хорошо. Пока что недоступен. Ну, как-то так, наверное. Да. Почему нет? Короче, проспехал, но я, в принципе, не знаю, что я только что сделал. Толком-то. Оу, меня ушатали? Хм, прикольно. Хорошо. А, теперь, я думаю, стоит разобраться, как оно что работает. Потому как я только что все потыкал наугад. Теперь будем тыкать не наугад. А понять, как работает тут боевая система. Я тут вижу, все построено, в принципе, на уворотах и на комбо. Но для ударов я тут нашел, в принципе, только одну кнопку. Это правая... Пардон, это левая кнопка мыши. Поэтому не знаю. Подожди. Так. He loves me!
Выполните связку регенерация, чтобы восстановить здоровье. Как она работает вообще? Я что там? Я что-то пока не очень это все понимаю, но... Блин. Нет, я, пожалуй, оставлю вот эту связку. Внимание, одна из ваших связок сломана. Интересно. Ну все, теперь она работает. Блин, меня опять убили, да что ж такое? Что за дела? Ладно, сейчас будем разбираться. Я так понял, что у меня есть пока только две связки и только как их менять. Одна на 3 удара, другая на 5 ударов. Вот. Судя по всему, у меня сейчас стоит та, что на 3 удара. Ну, а как их использовать? Вот это пока... Пока, как вы видите, проблематично для меня. Может, я просто что-то не понял, но тем не менее. Дошло. А музяка-то хорошая. Это все дичайшее, конечно, закликивание, но, блин, это круто. Победа? Ну, по крайней мере, я оказался не такой туводум, как думал. Вот, и это хорошо. Ну, так. Антон, что тут было? Аптечками пользоваться нельзя. Что это за ублюдочный? Так, что это за место такое? Похоже на какую-то роботизированную руку и на стене граффити робота. Это где-то совсем рядом. Это явно впереди, потому что... Ну не знаю, мне так кажется.
Нажмите Tab. Так. А, это я понял. До меня дошло. Ну я вот это только могу открыть. Да? Это регенерации дает 25. И причем не в эту связку я хотел его поставить. Чё я только что учудил? Вот. А что, нельзя поставить? Давай я вот эту вот уберу. Вот ее даже нельзя убрать. Почему? Или это уже все железно? Да, похоже на то. А связки каким образом меняются? Я еще, пардон, полажу немножко, потому что это довольно интересно. Ну вот это вот, но только она на 5 ударов рассчитана. А это регенерации мало дает. Пока как переключаться, я не знаю. Ну такой пока что. О, смотрите-ка, я нашел это место. Хорошо. Чисто случайно, как вы видите, я не искал. Там полезно. Ой. Говно. Что ты, дурак, делаешь? Get off of me! Ох. Нормально. Давай наверх. Кончены. И богу кончены какие-то. А куда дальше-то? А куда дальше-то? Я что-то пока не очень понимаю. Куда я, блядь, залез-то? И как я это... О! Чё написано? Внимание, здесь могут быть... Ну, хорошо. Правда, что ли? А почему их нет?
Что-то я капитально туплю. Ну-ка, секундочку. О, имбецил. Здорово. Тебя как зовут? Короче, скрипт не сработал, прикиньте. Первый минус. Та-та-та, нехорошо. Ну ты, товарищ, иди сюда. Я тебя сломаю. Ух ты, блядь, дебил какой. Чё там? Воу-воу-воу-воу-воу! Дурак совсем конченый. Что? Защиту живодёра можно пробить только силовым приёмом. Понял. Блин. Живодёр намного сильнее, пока рядом с ним другие. Понял. Воу. Согласен, намного сильнее. Он какой дебил, а? Может, не надо? Вау! Motherfuckers! The Leapers are attacking citizens. Leapers were citizens. All right. I'll believe you. Come on, move it. Tommy's waiting for you at the Leaking Brain. Блин, мне нравится лицевая анимация. Мне нравится анимация движения. Мне нравится физика. Ребят, это хорошая игра. Если мне столько подряд... Мне нравится. Это, конечно, слэшер до мозга кости. Но в любом случае. Это хорошая игра. Места различных организаций. Открой дверь.
А, тут уже все закрыто. Блин, я говорил, что у меня клаустрофобия, да? Не, ну, главного героя не у меня, конечно. Героини. Ну, выпусти меня отсюда. А, вот так. Пардон. Thanks to the reconversion project, they now live to serve you faithfully. From sanitation to saber force, they have become productive servants of society. The reconversion project I memorize. Хорошо. То есть мы уже выбрались, как видите, на поверхность. На свежий воздух. Круто. Ого! Что вы сделали с Парижем, скоты? Нифига. Да. Явно не лучшее время для этого прекрасного города. Ну, уже не такого прекрасного, конечно. Cross a floating market to that warehouse. It's a shortcut to Tommy's bar. Спасибо. Так. Что ж, мы благополучно выбрались. Игрушка мне нравится. Надеюсь, она и нравится и вам. Я, в принципе, свои восторги уже про нее сказал. Хорошая графика, хорошая физика. Хорошо, что нету русской озвучки, хотя она бы не помешала. Но тут хороший перевод с субтитрами. С вами был Марс. До новых видео. Всем пока. Ждите прохождения этой игры на канале.